Слушай, Алло. Алло. Давно? Как ты туда попал? Не знаю. Ну, вот Выкинул мусор. Выкину мусор. А, Слушай, как ты здесь оказался? Мусоровоз привез. А откуда? Не знаю. И ты реально вот давно здесь сидишь? Да. Сколько? Долго уже очень. Пол жизни. А ты откуда сам? Не знаю. Как тебя звать? Вася. Фамилия? Варченко. Варченко? Да. Сколько тебе лет, Вася? 30. Ну, а ты не помнишь, что откуда сам? Помню, с Горенки. С Горенки? Да. Очень Но... ну, Ну, а как ты здесь оказался? Скажи? Я в магазин ходил. Ну. Дали по морде, забрали телефон, все позабирали, ограбили. Ну а что ты в мусорнике делаешь? Ну поспали решил, потому что... В мусорнике? Ну да, что, скорую даже не дали, мне даже бинтов не дали. Так Попросил. а что -то бинты давать, целый вроде? Да порезали, ноги порезали, набили, даже врачей не вызвали. А вещи где твои? Все ограбили, полностью забрали, все вещи забрали. Карточку а где? забрали, где? вот напротив, напротив, На районе. Три человека налетели, забрали все. Mm. Били, сказали, или уходи так, или голову отрежем. Пришлось оставить все убегать. Еще ноги порезал, пока бежал по стеклу. Так а что, нельзя было кому-то подойти, телефон попросить, чтобы Никто вызвать? не дал. Никто даже такси не вызвал, скорую никто не вызвал. А давно ты в этом мусорнике лежишь? Да уже часа два. Ты спрятался там внутри? Да. Да, брат. Щеточка возьми, спинку потрил, щеточка, спинку потрил. Вот, О, слышишь? О, правильно, под мышками О, да, смотри, чистесенький, ёлка. Все. Чистях Бог. Вот, мол, все, молодец. Да, глаза протри. Тебя обнаружил здесь? Сотрудники полиции обнаружили меня. Спасибо сотрудникам полиции, что вытянули меня. Если бы не сотрудники полиции, так бы не выжил. Миру мир, братья. Да миру мир. А есть какие-то родственники, кому позвонить, что ты в таком состоянии, чтобы нагнуть? Да, есть. 42, 42, такси. Не, не, есть там родственники, которым можно сейчас позвонить, чтобы. Я номер забрали? телефона не помню, телефоны все потерял, ничего нету. Их Мама, капочек. папа там. Нет, сирота, знаю. сирота я. А где ты живешь вообще, там? Ну... В Оренке живу, я ну, знаю где. Я понял я Оренке. А... Ну я знаю где. Место Слушай, ладно, а где вещи твои, вот, не могу понять. Все это... забрали, забрали и трусы даже, все забрали. Вот это что, иди за головой прибежал? Это мне дали кулек уже здесь, мусорный пакет нашел мусорники. Пришлось пакетом обмотаться, потому что все не дали. Мы он в ведре, потому что весь кровь был. Били хотели убить. Там красный